футбол 3 на 3 мы уже шестой год проводим турниры чемпионат города Все проводим сейчас у нас проходит кубок города вот, участвует много команд подтягиваем молодежь нашего города к активному образу жизни организатор это ассоциация футбола 3 на 3 вот. этот вид спорта он родился в чернигове и в планах мы проводим чемпионат города каждый год, а в планах провести чемпионат Украины именно в Чернигове, так как это родина этого вида спорта. В принципе, да, каждый год разный. Ну, наверное, стоит назвать команду Дарна, которая регулярно на высоком уровне выступает, часто становилась чемпионом, в призерах всегда присутствует. Также можно отметить команду Катран, которая тоже уже много лет подряд у нас участвует, тоже в призерах. То есть, в принципе, все команды хороши, все, все ребята молодцы, стараются. Для участия в соревнованиях нужно подать заявку, это может сделать любой желающий. Достаточно собрать от трех до восьми человек желающих в этом деле поучаствовать, собственно, привести свою команду и покорять вершины. В числа состоится финал. В финал вышли, вышла команда Дарна и команда Холдинг. Вот. Ожидаем очень упорную борьбу, интересную игру. Всех желающих приглашаем посетить это мероприятие.